Друзья, всем привет! Сегодня 14 февраля, и в этом видео рассмотрим два способа, как можно выровнять семьи по силе. Один способ делается, как правило, в активном сезоне, и второй способ, как вот на обложке видео, с осени, зима, весна, то есть ранняя весна. То есть вот в эти три сезона этим вторым способом можно воспользоваться. Сразу для новичков, тех, кто совершенно, может быть, мало знает в пчеловодстве, скажу, что такое сила семьи. Это количество пчел в килограммах или их количественное, прям вот сколечко их там штучек, примерное, да, значение, или количество рамок, которые обсижены пчелками. Вот это и есть сила семьи, то есть это ее размер. Как мы выравниваем семьи и для чего? Например, одна семья может быть реальной рекордсменкой, матка лупит, сеет, все шикарно, расплода очень много, но взятка нет, и такая семья может зароиться, легко пойти в ройку. Поэтому один из первых способов, который мы пользуемся в данном случае, либо там отводки делаются, ослабить эту семью, а в плане подсиливания мы берем от нее печатный расплод, раскидываем по тем семьям, которые имеют меньшее количество пчел, для того, чтобы и снизить активность в этой семье, роевое настроение, и дать печатный расплод семьям, которые нуждаются в большем количестве пчел. Тогда у нас все семьи примерно одинаковы, одинаково вырастают, одинаково мы им даем магазины, ну, конечно же, плюс-минус, потому что все равно какая-то семья лучше, какая-то хуже работает, какая-то все равно активнее и больше, и матка сеет лучше. Но все условно примерно будет тогда одинаково. Какой недостаток в этом способе? Мы с расплодом можем переносить болезни из семей. Ну, конечно, если семья действительно хорошо развивается, скорее всего, у нее там нет особых каких-то болезней, но обязательно вороатоз мы переносим, то есть клеща. И та семья, которая мощная, сильная, она развивается интенсивно, мы у нее с печатным расплодом забираем какую-то популяцию, часть клеща, и даем слабой семье, то есть больше переносим туда клеща, она становится более заклещенной. Вот в этом, в общем-то, есть определенный недостаток. Поэтому иногда, подсиливая какой-то слабый отводочек в сезоне, особенно такие ошибки совершают многие пчеловоды, пока еще клеща не травили, в семьях в августе подсиливают слабые отводки, какие-то августовские отводочки, и ставят туда печатку из сильных семей. Тем самым нагружают клещом малочисленную семью. Вроде бы и печатки туда кинули много, но к зиме такая семья все равно стухает. То есть клещ побил пчелу, ту, которая вышла, клеща реально много. То есть если в тех семьях там по какой-то арифметической прогрессии он добавляется, то в этой по геометрической и так далее. Но этим первым способом, с печатным расплодом, мы можем регулировать силу семей как раз-таки в сезоне, активном сезоне, когда у нас есть этот расплод. Сразу скажу, что нельзя забирать печатный расплод первый, тот, который вот пойдет в марте месяце, и семьи только будут выходить из зимовки. Первым расплодом ни в коем случае нельзя подсиливать семьи слабые, потому что та семья, которая кажется сильной, может вообще стухнуть. Так как на весенний расплод пчелы бросают все свои оставшиеся силы и пытаются выжить. Поэтому правильно говорить, еще раз повторюсь, часто это в видео говорю, что перезимовала та семья, которая уже после зимовки дала первое потомство, и оно вышло на облет. Вот тогда можно считать, что семья перезимовала, потому что нагрузка каких-то вирусных болезней, в том числе и клеща, может сказаться негативно. И семьи часто гибнут даже весной. Ну а теперь, собственно говоря, по второму способу, который я сегодня не только расскажу о нем, но и покажу. Понятно, что выравнивание семей — это значит перемещение пчел от одной семьи более сильной к слабой. Поэтому почему я говорю, что этим способом пользуемся с осени по раннюю весну. О том, какие должны быть условия, я скажу позже. Итак, сейчас найдем сильную семейку и найдем слабую семейку. Это все, что нам нужно для начала. Итак, друзья, первая попавшаяся семья, для того, чтобы показать принцип. У меня сегодня не так много времени, чтобы снимать ролик какой-то, ну, выискивать семью там посильнее и так далее. Короче, я покажу сам принцип, а вы уже там дальше будете у себя выбирать семью еще сильнее. Значит, вот первая попавшаяся, которую я открыл, она у меня обсиживает 8 рамок.
Это не сильная семья. Ну, как она сильная? Ну, в принципе, может быть и 9 рамок, но это не слабая семья, которая зимует. Вы видите по клубу. Я специально открыл сейчас пленку для того, чтобы не дымить, для того, чтобы просто успокоить пчелок. Как правило, нужно искать такую семью, у которой вот эта крайняя рамка, ну или та крайняя рамка, если там заставная, но у меня они к одной стенке в данном уле смещены, поэтому суть в том, чтобы было удобно взять крайнюю рамку. Мы сейчас возьмем эту крайнюю рамку и перенесем ее в улей со слабой семьей. Предварительно обязательно проверим быстренько визуально, чтобы на этой рамке не было матки. Но, как правило, матка находится в центре клуба где-то, вот на этих 3 рамках она может быть. Поэтому, в принципе, здесь матки практически, ну, я не знаю, 1% может быть из миллиона процентов, что матка будет на крайней рамке сидеть, и вы ее сможете перенести. Значит, желательно, чтобы на этой рамке было побольше пчел, чтобы они еще сидели вот в этой улочке. Тогда мы спасаем этих пчелок от голодания в крайней улочке, так как эта улочка может быть набита, и с этой стороны у меня стоит заставная, тут есть нечего. А вот по краю они могут там не добрать каких-то кормов. Поэтому желательно брать сильные, из какой сильной семьи брать. Из той, где вот здесь вот еще сидит шапка пчел, чтобы действительно подсилить, а не просто перетягивать рамки туда-сюда. Теперь показываю слабенькую семейку, для того, чтобы сразу и показать, какую будем подсиливать, и сам процесс. Значит, здесь мы тоже убираем пленку. То же самое отодвигаем сейчас вот эту заставную. Здесь пчелки у нас есть на заставной. Видите, сколько их. Так, и сколько же рамок у нас обсиживается в этой семье. Я не буду пленку до конца убирать. По сути, вот это вот, можно сказать, там почти пустая. Там несколько пчелок есть. 1, 2, 3, 4 рамки обсиживается. А клуб сформирован на 4 рамках. Так правильно сказать. Значит, я хочу эту семейку подсилить. Она у меня была слабая, поздно начала матка сеять. И, наверное, заклещенность была. Короче говоря, хочется мне, чтобы уравнять ту с этой. В общем, цель такая. Я показываю сам принцип, а вы уже там будете свои семьи выбирать по своим признакам, какая слабая, какая сильная. Ну и пока делаю, отвечаю сразу же на какие-то вопросы, которые могут возникнуть. А зачем это нужно вообще и обязательно ли это делать? Это не обязательно делать. Я хочу именно ту семейку спасти. То есть вопрос у меня в том, чтобы она у меня стартанула, развивалась. Там была подсажена маточка определенная такая породистая. Короче, я хочу подсилить именно ту семейку. Она мне очень важна, чтобы она стартанула немножко раньше, чем это будет вот с тем количеством пчел, которое есть. Я потом могу еще при осмотре пасеки найти семью, которая содержит тоже там какое-то определенное количество, большее количество пчел, и тоже подсилить. Вот посмотрите, такая рамочка. Я взял все-таки не крайнюю, потому что здесь-то пчелок на крайней было маловато. Я беру вот такую рамку, проверяю тщательно матку, потому что, ну, мало ли, здесь-то пчелы уже в более такой активной фазе находятся на самой рамке, чтобы не перенести туда, в ту семью, матку из этой семьи. Это очень важный нюанс. Проверить нужно обязательно. Матки я здесь не вижу. Убеждаться в том, что матка осталась в этом уле, конечно, не нужно. Я имею в виду, не нужно беспокоить прям всех пчел. Но глянуть на соседнюю рамку тоже можно. Вдруг мы там маточку увидим, и тогда будем более спокойными. Значит, сразу же скажу, что данные пчелки у меня немножко активные. Нужно эту процедуру проводить при более низкой температуре. Об этом я сейчас расскажу. Ставлю рамочку к этим пчелкам. Сразу же бегу за камерой, чтобы вам показать, что никакой драки нет. У нас тут для того, чтобы не было драки, обязательно нужно проводить, то есть соблюдать условия. Я о них сейчас скажу, обо всех, чтобы ничего в процессе такой работы не упустить, не забыть. Значит, рамочку я поставил, подвигаю ближе на нужное расстояние.
Вот так. И учитывая, что у меня там теперь пчелок побольше, и они есть в том числе и здесь, в принципе, можно задвинуть там на этой рамке, которую я взял, много кормов с внешней стороны. Там корма начинаются вот отсюда, вообще сверху донизу полная рамка. Поэтому крайняя улочка голодать точно не будет. Ну а с этой стороны, да, с этой стороны в улочке, то есть вот эту рамку можно смело убирать. Или же, если бы тут было еще больше пчел, можно эту рамку забрать и разрезать вот здесь вот заставную с этой. Но беда будет с этими пчелками. Вопрос, чтобы на заставной не осталось мало пчел, иначе они погибнут. Как вариант, еще можно с заставной, если их там немного, просто аккуратно щеточкой их снимать, либо вот так под пленочку и просто снимать их сюда в общий клуб. Короче говоря, принцип очень простой. Взяли рамку с пчелой из семьи большей по силе, поставили в семью меньшей по силе, которую вы хотите выровнять. Сейчас покажу сразу для тех, кто может быть в чем-то не уверен, нужны какие-то подсказки, рассказки. Покажу сейчас, что делаем с этой семьей. Здесь смотрим, насколько у нас там обсиженность. А обсиженность там, дай Боже, пчелы занимают 80% рамки. Сейчас вот так вот вам наклоню, покажу. Вот они отсюда сидят и до конца, и до низу, и до верху. То есть вся рамка обсижена полностью на 80%. В этой рамке у меня мед, в этом месте как раз. И вот та рамочка, которую я отсюда забрал, она была до половины реально пустоватая. Выбрали половину корма. Поэтому для вот этой улочки будет вообще шикарно и хорошо, что я им дал медика сюда, в эту крайнюю улочку. Я именно поэтому, собственно говоря, такую семейку и выбрал. Ну и я знаю, что тут у меня очень хорошая матка, она обязательно догонит. Остается у меня здесь пчелы тоже сидят. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7-я рамка. Ну, будем считать 6 рамок. Это хорошо, шикарно. Все пойдет здесь хорошо в развитии. Я просто, опять же, выбираю для себя, для удобства пчел в одном ряду, чтобы не бегать по рядам. Поэтому вот так вот бегло открыл, нашел ту, которая послабее и которая мне очень важна, нужна. И открыл ту, которая посильнее. Манипуляции такие провел. И теперь мы можем смело сделать выводы о проделанной работе. Итак, друзья, способ показал, а теперь о самых важных условиях, когда это можно делать. Например, если пчелы только сели в клуб, у них недавно был облет, то есть осень, да, или зимой облетелись, обнюхались, было потепление, то делать такую процедуру можно не ранее, чем через 7-10 дней после того, как был безоблетный период, когда пчелы сидят в клубе при температуре от 0 градусов до плюс 3, плюс 5 градусов, не выше. Почему? Потому что при температуре выше 5 градусов внутри улья может быть гораздо теплее. Пчелы могут начинать уже какую-то жизнедеятельность, обмениваться феромонами, либо феромонный фон еще не затух с осени, либо он уже начал активизироваться в весну. Когда этот феромонный фон может быть в семье? Тогда, когда матка начинает откладывать яйца. Тогда она выделяет феромон, и семья уже становится целостным общим организмом. Сейчас, когда на улице холодно, феромон не распространяется по улью, матка его не выделяет, семья не чувствует себя целостным организмом. Поэтому любая рамка, любая пчела из улья, помещенная в другой улей, абсолютно никакой войны, непринятия не вызывает. Даже если вы маток местами поменяете в этих ульях, ничего не произойдет. Поэтому обязательная температура от 0 до 5 градусов. Желательно там плюс 1, плюс 2, чтобы не было мороза, чтобы вот эти пчелы на рамках, которые вы переносите, не околели, не замерзли, пока вы это делаете. Недостатки этого способа какие? Открывание улья, выветривание того тепла, нарушение микроклимата зимовалого клуба. Ну, что еще сказать? Ну, может быть, осыпь каких-то нескольких пчелок и так далее. Ну, и опасность перенести матку в каком-то таком минимальном проценте сохраняется. Хотя, я же показал, крайняя рамка, обычно матки там не бывает. Она находится в центре клуба, где теплее, где находится ее комфортная температура 15 градусов тепла. Для чего это делается?
Почему, как лучше, давайте так, когда это лучше сделать, осенью или весной? Ну, вообще, я же говорю, когда сели в клуб, температура опустилась, постояла недельку-две, плюс 5, и уже это можно делать. Можно зимой делать при такой же температуре. Сегодня у меня 14 февраля, я осенью не успел, зима была суровая, минус 20. Сейчас вот уже начались тепленькие такие денечки, потепление, но завтра будет минус 15, поэтому я, в общем-то, сегодня и поспешил при плюс 4 сегодня эту операцию выполнить, показать вам. Но у меня есть еще одна семейка, которая вот там отсутствует в ряду, она находится сейчас в Амшанике, там критическая ситуация, там, по-моему, 3 рамки пчел, поэтому я ее перед морозами унес. Ну, посыпалась семья, там с маткой были проблемы, плохо принимали, заменял. Короче, я не помню точно, надо смотреть записи. Но там семья очень слабо развивалась под зиму, я ей кидал туда печатку, клещ. Короче говоря, там 3 рамки пчелы. Говорю, как есть. Есть у меня такая семейка. Вот я ее хочу подселить. Сейчас выберу, знаю, там у меня есть сильные семейки. Быстренько крышки пооткрываю, выдерну оттуда рамочку и понесу аж в Амшаник эту рамку с пчелами. Теперь тем опытным, которые все-таки смотрят мои видео для начинающих в основном пчеловодов, ну и не только, и начнут там писать: ты что, зима, что ты делаешь, и так далее. Знаете, есть такая фраза: если преследуемая цель может предотвратить ожидаемый какой-то негативный результат, то в принципе все нормально. То есть я, руководствуясь тем, что мне эта семья нужна, не оставляю ее на выживание, не хочу, чтобы она там как-то там выживала, боролась и так далее, закалять там и все остальное. Мне нужно, чтобы вот та семья пошла в развитие, я ее хочу сохранить. Когда еще применяется данный способ? Когда вы просто видите, что у вас стоят там 3 семьи, условно 4-5 рамок, вы делали отводки, и у вас мощная пасека, которая по 8-9 рамок реально пчелы, и вы знаете тех маток, они уже у вас показали себя в сезоне, что сейчас начнется весна, они себя покажут. И если вы оставите семью 7 из 8 или там, то есть одну забрали, или там 6 рамок пчел хорошо обсиженных, живой, здоровой семьи, ничего страшного не произойдет. То есть я не буду долго рассказывать, что это нормально, но такой способ присутствует, существует. И сейчас, пока еще холодно, можно это делать. Учитывая также, что в этом году была холодная зима, и пчелы ни разу за зиму не вылетали. Последний раз они у меня летали в середине ноября, а может быть даже и не в середине, а в начале ноября, надо посмотреть записи. То, по сути, сейчас их можно даже переставить, эти ульи, в любом порядке, потому что они уже просидели всю зиму, и при выходе из улья они начинают новый, сначала очистительный и сразу же ориентировочный облет, 2 в 1. Будут знакомиться с местностью и так далее. Поэтому в данном случае можно и переставлять ульи местами, и можно подсиливать слабые семьи вот такими рамками, прям с пчелами. Как я уже сказал, борьбы не будет, все условия назвал. Спасибо большое за внимание. Кому было полезно, пишите комментарии, ставьте лайки. Если есть у вас вопросы, фото, какие-то проблемные ситуации, пишите мне в телеграм-группу. И всегда можете поддержать мой канал донатом. Всем удачи, всем пока.